Друзья, всем привет! В прошлом своем видео впечатление о новом Шкода Rapid, ссылка вот здесь в описании, я затронул такой момент, что есть недостаток, один из недостатков. Стучит крышка багажника при проезде неровностей, щелчки какие-то происходят такие по кузову. Вот. И я выяснил на форуме, что это упоры, которые стоят на багажнике. Стучат они вот так вот. Слышно, да? Также и с той стороны. Выглядят они вот так вот. Вот. Суть в том, что вот такой вот звук издается, который при проезде неровности очень сильно раздражает. Даже при включенной музыке это происходит. Такое ощущение, что что-то стучит, то ли амортизаторы, то ли подвеска вся разбитая. Очень неприятно слышать на моем автомобиле. Сейчас я хочу это исправить. На форуме я вычитал, как это делается. Сейчас наглядно все вместе с вами это будем исправлять. Для этого берем ключ, шестигранник на 4. И начинаем откручивать. Откручивается легко. Одной рукой не очень удобно. Вот он у нас в руках. Все очень просто. Вот так вот он выглядит. Работает. Раньше на Шкодах Rapid стояли обычные упоры, они не регулировались, точнее вот так вот не ходили, просто были жесткими, поэтому не было никаких стуков. Здесь же на новых Rapid'ах сделали на пружинах, подпружиненные, для того, чтобы при открытии багажника с брелка крышка немножко приподнималась, то есть вот специально подпружиненные два упора. И вот здесь вот в месте, где они соприкасаются, вот таким образом они стучат оба. И все это отдается по кузову, по металлическому. Стук гораздо сильнее и очень неприятно. Сейчас мы будем сюда, в этот промежуток, вставлять демпфер, так называемый. Вот. Пробовали люди вставлять пластиковую карту, но она слишком толстая, то есть она туда даже не лезет. Вот. Будем делать из блистера. Сейчас покажу, что это такое и как это делается. Итак, приступаем к разбору. Вот там есть два усика, вот здесь и здесь. Их нужно просто немножко поджать. И все. И эта штука выходит. Вот здесь две пружины. Немножечко смазки, то есть вы поняли, да? То есть вот между этой штукой и этой нужно добавить демпфер, так называемый, прокладку из блистера, чтобы не было вот этого зазора, чтобы не было, и чтобы не было стука. Прокладка, демпфер, прозрачная пленка обычная, от каких-нибудь там товаров, которые мы покупаем в магазине. Вот, у нее там толщина буквально там, не знаю, до миллиметра. Вот, и нам нужно ее вырезать вот сюда и вставить. Что мы сейчас и сделаем. Что мы сейчас и сделаем? Так, и длина.
Вот, пленочка туда вставляется. Сейчас нужно сделать отверстие для того, чтобы закрутить болт. И все. Таким образом у нас уже, даже если сейчас попробовать ставить, уже нету практически зазора и нету этого стука. Ну, дальше набиваем смазки. Я взял такую смазку погуще. Просто помажу там, чтобы эта пленка ходила немножко, ну, скользила, так сказать. Набьем. Где пружины, туда тоже набьем. Вставляем пружинки. Упала. Вставляем это вкладыш, это, так сказать. Все, защелкнулся. Все, зазора нету. Стучать ничего не будет. Ну и, собственно, все. Готово. Также вторую сейчас сделаем. И идем ставить на место. Ставим все на место. Также с другой стороны поставили. Ну и пробуем, закрываем. Все, уже при нажатии никаких звуков у нас нету. И я думаю, что и на ходу стучать тоже ничего не будет, потому что до этого явно при нажатии слышен был стук. Вот как-то так. Все очень просто и легко. Буквально 20 минут времени, инструмент, немного знания, и все получится. Подписывайтесь, если было интересно. Заходите на мой канал, ставьте лайки. Всего доброго.